Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас 4 января, среда. Вообще, откровенно говоря, я хотел протянуть мой творческий отпуск до 8 января, но видя, как события, как бурно развиваются события на всех фронтах, пришлось прервать это удовольствие и вернуться в строй. Сегодня я вам расскажу о двух главных событиях. Китайское чудо. По-моему, да, мы находимся или присутствуем при рождении китайского чуда, которое приведет к кардинальной перестройке отношений в треугольнике Китай, Соединенные Штаты, Россия. Это я ставлю на второе. А на первое, главное, сейчас в Конгрессе решается вопрос, как будет обстоять вопрос с помощью Украине на следующие 2 года. В Палате представителей битва вот сейчас, в то время, когда я записываю это видео, битва продолжается не на шутку. Значит, вчера приступил к работе Конгресс очередного созыва. И в Палате представителей он должен начаться с выборов спикера Палаты представителей. Без этого никакие другие вопросы решаться не могут. И вот вчера, да, на должность, это 3-я должность по значимости в стране. Если президентом что-то случается, власть переходит к вице-президенту, если с ней, или с ним, или с ней что-то случается, власть переходит к спикеру, то есть важнейшая должность. До сих пор ее занимала Нэнси Пелоси. И теперь вот такой невзрачный Кевин Маккарти, который всю свою жизнь, он там мальчиком начал работать на побегушках в свое время, и с тех пор вот он делал карьеру, и это его самая заветная мечта. Но, как говорится, не тут-то было. Вчера состоялось 3 голосования за один день, и он пролетел. Пролетел, потому что вот это самое оголтелое трампистское крыло МАГА, а их там около 20 человек, это всего 20%, ну, примерно 20%, вернее, прошу прощения, это всего 10% от всей фракции республиканской партии, но они шумные, скандальные, горластые. В общем, решили дать ему бой. И как раз бой дают те, которые сказали ни цента помощи Украине. Ну, республиканцы победили в Палате представителей с преимуществом всего 10 голосов, то есть, как мы с вами обсуждали, когда это дело развивалось, это очень зыбкое преимущество, поэтому Маккарти приходится проявлять гибкость, идти на всевозможные переговоры, уступки. Ну и вот эти 10% они его скручивают в бараний рог. Причем, повторяю, это делают как раз те, которые выступают под лозунгом ни цента помощи Украине. Уже прибегли типа как посредничеству Трампа. И Маккарти обратился к Трампу. Трамп выступил после этого обращения и призвал всех остальных, значит, своих приверженцев все-таки сделать за это, проголосовать. Но не тут-то было. Они выдвигают то одного. Вчера был Джим Джордан, представитель республиканской партии. Сегодня они еще как-то там предложили. Короче говоря, они решили дать серьезный бой с тем, чтобы вообще... То есть идея у них состоит в том, чтобы добиться от него максимум уступок, чтобы он и остальные 90% фракции республиканской партии оказались под контролем 10. А это только возможно именно потому, что их победа была ничтожной. Такая ситуация впервые за 100 лет, вернее, второй случай за 100 лет. Предыдущий был, если я не ошибаюсь, в 1923 году. И тогда понадобилось 9 голосований, 9 раундов, чтобы выбрать спикера. Вчера было 3. Сегодня вот только я начал записывать, поступило первое сообщение. 4-й тур голосования прошел, и опять Кевин Маккарти не набрал нужного количества голосов. Демократы все голосуют против него. Они плотно держат свои ряды.
в порядке. А республиканцы вот так вот 20 или 21, то есть как раз крыло МАГА, голосуют против него. Ну и вообще в республиканской партии сейчас, в Конгрессе, наметилось несколько линий раскола. Во-первых, между сенаторами, то есть высшей палатой республиканцами, в которой люди более опытные, более интеллектуально развитые, с лучшим образованием, которые занимаются внешней политикой, геостратегией, которые понимают, что происходит в мире вообще и в той войне, которую Путин развязал в Украине. Сегодня, значит, президент Байден с лидером республиканского меньшинства, да, они там проиграли в Сенате, он по-прежнему лидер меньшинства, Митч МакКоннелл, они сегодня устроят символическую встречу на каком-то мосту в штате Кентаки, чтобы как бы символизировать, что во внешней политике демократическая партия в лице ее президента, а также республиканская фракция Сената будут действовать вместе. Это как раз вот тот имидж, который и планирует проецировать в оставшиеся 2 года Белый дом. Они действительно хотят сотрудничать, прекратить эту грызню, дрязги, насколько это возможно, и совместно решать внешнеполитические вопросы, в том числе, я бы сказал, внешнеполитические вопросы, и в том числе вопрос по Украине. Так вот, назревает и уже фактически проявился какой-то водораздел или трещина в отношениях между Сенатом, который считает, что надо помогать Украине, и наиболее оголтелыми представителями, которые сейчас пришли к власти в Палате представителей. И затем даже в самой Палате представителей то же самое, возник конфликт между более традиционными, рейганистами, скажем так, и между вот этими баламутами из фракции МАГА. Так что ждем, как это дальше будет происходить. Но вообще ему выкручивают руки с тем, чтобы в том числе поставить под их трампистский, маговский контроль вопрос о помощи Украине, лозунг «Ни цента Украине». Я вот позавчера слушал в интернете различные материалы, выступления и попал на, это назывался веб-минар или семинар, где выступало 3 крупнейших американских военнослужащих в отставке. 2 генерала армии, бывшие командующие войсками НАТО в Европе, Бридлоу и Уэсли Кларк, а также известный многим своими яркими выступлениями в поддержку Украине генерал-лейтенант Бен Ходжес, бывший командующий армией, или как называется, командующий офицер американской армии в Европе. И все они были республиканцами, их симпатии на стороне республиканской партии традиционная. И вот интересная мысль, которую я вынес из их дискуссии. Они считают, что необходимо, чтобы администрация увеличила, интенсифицировала, я бы сказал, помощь Украине в области вооружений, тренировки, возможно, даже создание подразделений, целых воинских подразделений. И для этого нужно какой-то толчок. То есть, я еще раз подчеркну, это люди, которые отдали бы все. Вот просто дали бы Украине 1000 танков, 1000 самолетов. Короче говоря, они считают, что это важнейшее геостратегическое событие, может быть, 21 века, то, что происходит на полях сражений в Украине. Поэтому разгром России, он просто необходим. И для этого нужно вот просто открыть все закрома Пентагона и все поставить. Но для этого нужен толчок. Как-то надо надавить администрацию. Кто это сделает? Вот они обсуждали между собой.
лоббистские группы там разные, это так, это пустое. Они пришли к мнению, что единственной реальной силой, которая может это сделать, Конгресс Соединенных Штатов. И они высказали свои надежды, что это произойдет. Честно говоря, я не понимаю, как это будет происходить. Сенат, да, я понимаю. Но Сенат, он назначает послов, он занимается вопросами внешней политики, но не формирует пакеты помощи денежные. Это делает Палата представителей. Если Палата представителей в следующем году не выступит, не проявит инициативу выделения еще пакетов дополнительной помощи Украине, то Сенату негде будет взять, ему нечего будет рассматривать, он не может сам это инициировать. И Белый дом с неба не возьмет эти деньги. Короче говоря, вот такая ситуация. Я надеюсь, что генералы знают, о чем они говорят. Возможно, у них есть инсайд информация. Они очень активны, они знают ходы-выходы в Конгрессе. Я очень надеюсь, что, потому что если не они, то тогда кто же еще? Ну, в общем, внимательно наблюдаем, что происходит дальше. Во всяком случае, на первые месяцы 45 миллиардов для Украины уже есть. Ну, а теперь перейдем к Китаю. В 1971 году произошло событие, которое позже назвали пинг-понговой дипломатией. Происходил чемпионат мира, вроде чемпионат мира в Японии, где встретились два теннисиста. Играли в пинг-понг, настольный теннис. Американец и китаец. И как-то так они там нашли друг друга. Хотя отношения тогда были натянуты, они пожали руки, в общем, как должны вести себя спортсмены. Ну и Генри Киссинджер, как говорят, его посетила идея, которая вылилась впоследствии в визит вот этих пинг-понговых команд из Китая в Соединенные Штаты Америки и наоборот. И потом это все вылилось на контакты на высшем уровне, которые они материализовались буквально вот из ничего и привели к перестройке отношений в треугольнике Соединенные Штаты, Китай, Советский Союз. США и Китай стали союзниками против Советского Союза. И вот, наблюдая, что происходит, начиная с предпоследнего дня Нового года и кончая буквально вчерашним днем, я вижу серию событий, которые происходили одновременно в Вашингтоне и в Пекине, которые меня наталкивают на мысль, что мы, возможно, присутствуем на нечто подобном. Значит, поясню, что я имею в виду. 30 декабря состоялся телефонный разговор между Путиным и Си Цзиньпином, в ходе которого состоялось там, как всегда, обмен мнениями, представляющими взаимный интерес. Таким тупым, заскорузлым, ничего не значащим языком обычно очень часто приходится описывать такие разговоры. Но в данном случае я сравнил, что о нем писали российские СМИ, а в российских СМИ пишется то, что спускается из Кремля, и что писали по этому поводу в Китае. Так вот, значит, Путин, средства массовой информации Российской Федерации рассказали о том, что Путин провел эти переговоры, и подчеркнул, что сотрудничество России и Китая, оно способствует укреплению подлинно демократического мироустройства. Знаете, Плешивый замахнулся, как владычица настоящая морей, о том влиянии, которое товарищ Пу и товарищ Си будут играть во всем мире. То есть сотрудничество России и Китая, согласно Путину, способствует формированию справедливого миропорядка. И
Я буквально цитирую, потому что тут все важно. По его словам, товарища Пу, хотя какой он нам товарищ, Серый Волкин товарищ, особое место в отношениях России и КНР занимает военное и военно-техническое сотрудничество, способствующее обеспечению безопасности обоих государств и поддержанию стабильности в ключевых регионах. Москва и Пекин будут укреплять взаимодействие между своими вооруженными силами. Красная нить. Главный акцент, который делает кремлевская пропаганда по результатам этого разговора. И, видимо, это как раз то, что нужно было. Просто позарез нужно было Путину. С этим наверняка он посылал туда Медведева, который, помните, несколько дней до этого посетил Пекин, встретился с товарищем Си. Ну и теперь вот накануне Нового года. Я не поленился и проверил, а что же писали китайские СМИ, информационные агентства. Так вот, Министерство иностранных дел Китая. Там ихняя была версия того, что произошло в ходе этого разговора. Вот о военно-стратегическом сотрудничестве ни слова, от слова вообще. Синьхуа. Синьхуа – это вот как в Советском Союзе был ТАСС, телеграфное агентство Советского Союза. Официоз. Тоже ни слова о военно-технической сотрудничестве между двумя странами. Как сообщает Синьхуа, речь в основном шла о торгово-экономических отношениях. И их якоре, внимание, якорь – это энергетическое сотрудничество. Но если сказать совсем простым языком, это поставки российских углеводородов по бросовым ценам, которые, как мы знаем, особенно после 5 декабря, когда было введено эмбарго на поставки, на импорт российской сырой нефти в ЕС, а также потолок цен. То есть в значительном количестве случаев эта нефть поставлялась с 5 декабря в Китай и Индию по ценам меньше себестоимости. Себестоимость имеется в виду и ее доставка туда. Так вот, значит, вот это якорь, это что, знаете, откровенно говоря, я не могу особо судить Китай за это, осуждать. И Индию. Ну, конечно, нехорошо давать деньги Путину, которые могут использоваться для финансирования агрессии против Украины. Но с другой стороны, какой соблазн, когда мировые цены на бренд нефть, они зашкаливают выше $80, и в это же время вот этот попавшийся кремлевский нанофюрер вынуждены вам продавать его в 2 раза дешевле. Но как не воспользоваться лохом, как его не потрясти? Короче говоря, в Синьхуа главная экономика, торговля, энергетика, сельское хозяйство. Ну и плюс еще межличностный, культурный обмен, спортивный обмен. Ни слова о военном сотрудничестве. Более того, подчеркивается, смотрите, какая интересная важная фраза. Председатель Си подчеркнул, что Китай принял к сведению заявление России о том, что он, то есть Путин, не отказывался урегулировать конфликт, так и названа война, агрессия против Украины, путем дипломатических переговоров, и Китай высоко оценивает это. И последнее. Китай будет продолжать занимать объективную и беспристрастную позицию. Но это крах, я вам скажу. Вот с точки зрения Путина, Кремля, это просто крах. То есть ни слова уже о том, что пределом нашего сотрудничества стратегического пределов нет, и оно всеобъемлющее, и на какие-то на высоких небесах находится все это, ничего. Речь о том, то есть тут идет фактически указание товарищу Пу, а товарищу Си, заканчивать свою войну и
урегулировать конфликт дипломатическим переговором. Тут даже нет уже ни слова. Вы помните, у китайцев была формулировка, что при урегулировании нужно учитывать интересы всех сторон, и нельзя строить безопасность одной стороны за счет безопасности других. Это вот та формулировка, которую Москва изобрела накануне агрессии против Украины, и китайцы ее использовали. Первые недели, месяцы войны. Все, забыли это все. Китай – объективная и беспристрастная позиция. Это вот было 30 декабря. А 31 декабря, уже, так сказать, изучив обстоятельства более детально разговоров между Си Цзиньпином и Путиным, выступил Госдепартамент, представитель Госдепартамента США. И по результатам, значит, в своем выступлении он отметил, что США следят за сотрудничеством КНР и России и предупреждают Пекин о последствиях в случае помощи Москве в обход санкций. И цитата. «Мы внимательно следим за деятельностью Пекина. Те, кто на стороне Москвы в этом, в кавычках, конфликте, неизбежно окажутся на неправильной стороне истории». В этой связи США напомнили КНР о последствиях предоставления России военной помощи для боевых действий против Украины или для систематической помощи в уклонении от санкций. Совершенно четко. То есть, если товарищ Си дает указание товарищу Пу, то Госдепартамент, он прямо вот чуть ли прямым текстом говорит китайским товарищам, что надо делать и как это надо делать. Одновременно CNN устроила опрос ряда ведущих синологов китайского происхождения, где они сказали, выразили свое мнение, что будет делать Китай в ближайшее время. Ну, первый, значит, товарищ Юн Сан сказал, это из Вашингтонского think-танка или научно-исследовательского учреждения, аналитического центра. Так вот, он сказал, что товарищ Си должен подчеркнуть важность мира для Путина. Сейчас, когда Россия терпит поражение и не видит никакого прогресса в своих боевых действиях в Украине, появляются хорошие возможности, с точки зрения Пекина, появляется хорошая возможность для начала переговоров. Ну и одновременно, значит, Китай начинает чувствовать растущую изоляцию на мировой арене в связи с поддержкой, которую Пекин до сих пор оказывал в агрессивной войне Путина. Также подчеркивается, что Индия уже внесла соответствующую коррекцию в своем отношении к Путину. И в качестве факта премьер Модин отменил в конце года ежегодную, значит, встречу с Путиным. Ну и проблеска нет. Проблеска нет. Путин потерпел вместо быстрой победы, он потерпел целый ряд жесточайших поражений. Россия испытывает растущие экономические трудности, растет напряженность внутри государства. Ну и в Китае все не так спокойно. Поэтому вот все эти изменения заставляют Китай изменить позицию. Как считают американские синологи китайского происхождения, значит, Си Цзиньпин добился на последнем съезде КПК полного контроля над внутренней ситуацией в стране, над бюрократическим аппаратом, и теперь он может более решительно действовать по отношению к Москве. Ну и вот я вам скажу, что я
вижу своего рода прообразом этого пинг-понговой дипломатии. Тогда же, когда вот CNN опубликовала эту статью ведущих американских синологов, в газете South China Morning Post, это гонконгская газета, это не официоз, опубликована статья интересного человека. Зовут его Грегори Митрович, гражданин Соединенных Штатов Америки, который является автором фундаментального исследования «Подрывая Кремль. Американская стратегия в отношении советского блока в 1947-56 году». Короче говоря, специалист по подрывным акциям. Мало того, он еще был одним из основных расследователей в проекте Колумбийского университета, который назывался «Культура в политическом транзите. Американо-китайская конфронтация в 21 веке». И это, внимание, это исследование, этот проект финансировался Министерством обороны Соединенных Штатов Америки. То есть человека, который работал на Пентагон, ему дает страницу South China Morning Post, в которой он может высказать свое мнение по поводу того, как Америка, как Китай, вернее, что теперь он рассказывает Китаю, что Китай должен сейчас сделать. И господин Митрович без всякого жеманства, без либерального лицемерия, он фактически диктует вот прямой рубленой фразой, он объясняет Китаю, что надо прекращать, надо бросать этот чемодан без ручки, потому что ничего хорошего и только плохое ждет Пекин, если товарищ Си этого не сделает. То есть начинается с того, что вы помните, как хорошо все начиналось. Олимпийские игры, приезжает туда Путин в Китае, в Пекине. И там они провозглашают вот эту эру безграничного сотрудничества. Сейчас проходит год, и все это в руинах. То есть все, на что надеялся Китай, все рухнуло. Китай надеялся, что Путин быстро победит и создаст очаг давления на восточном фланге НАТО. Вместо этого поражение Путина. Страна в раздрае, я имею в виду Российская Федерация. Соединенные Штаты вместо того, чтобы, ослабить их взаимодействие с Европой, наоборот, эти отношения укрепились. И надежды Пекина на то, чтобы вбить какой-то клин в отношения между США и западными союзниками, они не материализовались и никогда не материализуются. В то же время проблема у Китая. То есть если тогда, в феврале месяца прошлого года, Соединенные Штаты только унесли ноги из Афганистана, а это была некрасивая, признаем, действительно, это была некрасивая картина, страна еще не вышла из трамповского наследия. То есть был раскол внутри страны. И экономическая ситуация не ахти была в связи с ковидом в том числе. Китай, наоборот, это была восходящая держава. И что теперь происходит? Все смешалось в доме Облонских. Абсолютно. Все, ситуация поменялась. Ну и дальше. Россия перестала быть сверхдержавой. Осталось две. Соединенные Штаты фактически и Китай. Попытки Китая как-то так еще использовать Россию и побороться с Соединенными Штатами показали, что не работают надежды. В качестве примера Байден одним росчерком пера подписал указ, который нанес смертельный удар по этому микрочиповой индустрии Китая. Ну и совершенно бесперспективная ситуация Путина на полях сражений в Украине. А постоянные в последнее время угрозы Путина. Но мы с вами отвечали, что вот в последнее время они как-то так в Москве притихли насчет этого, после того, как им объяснили, что из этого получится, и как может быть обезглавлен Кремль, даже без ядерного оружия. Но тут автор пишет, постоянные угрозы Путина о ядерной войне даже вынудили Китай публично заявить о своем несогласии с применением ядерного оружия в этом конфликте. И это заявление показало, что Путин становится
просто опасным даже для своих собственных союзников. Ну и дальше исследователь пишет, что Россия практически исчезла как великая держава, и надежды на ее возрождение практически нет. То есть сейчас сложилась такая ситуация, как она была в годы Холодной войны. Только тогда было в качестве великих держав были Соединенные Штаты и Советский Союз. Теперь Россия напрочь выпала, и теперь Соединенные Штаты и Китай. Во времена Холодной войны двум великим державам удалось взять под контроль ситуацию и стабилизировать ее. Вот сейчас это должны сделать китайцы и американцы. И что вы думаете? Не успели они опубликовать эту статью, как происходит еще один блестящий ход товарища Си. Назначается новый министр иностранных дел. И вместо Ван И, который любил, он, пожалуй, вот по моим наблюдениям из его публичных выступлений, он был одним из самых больших сторонников нерушимой дружбы между Москвой и Пекином. Так вот, он был лишен, но его на последнем съезде его переместили формально на более высокую должность. Он в Политбюро, и он человек, который курирует всю внешнюю политику. Но на пост министра иностранных дел, который непосредственно будет формулировать и проводить эту политику, назначается китайский посол в Вашингтоне Цзиньган. Это тот самый Цзиньган, статью которого в рупоре активных мероприятий Кремля в Соединенных Штатах под названием The National Interest мы с вами обсуждали, она была опубликована 26 декабря. И тогда, может, вы помните, не помните, для меня самая большая загадка была, зачем китайскому послу излагать свое видение о стратегических направлениях отношений к Соединенным Штатам Америки на боевом листке российских активных мероприятий. Вот, ну никак я не мог я это все понять. Но теперь становится понятно. Китайцы все-таки, они по-изуитски остроумные люди. Использовать этот боевой листок российских активных мероприятий для того, чтобы подать Кремлю сигнал о том, что, ребята, до свидания, вы сами по себе, ну, деликатно, конечно, разойдемся, а мы сами по себе. Дружба, жвачка с вами подходит к концу. И он-то знал уже тогда, что он будет 26 декабря, он знал уже, что он будет министром иностранных дел Китая. И что вот на днях состоится его назначение. Ну вот теперь, значит, раскрылась вся картина. Вот видите, какая произошла многоходовая комбинация с обеих сторон, со стороны Соединенных Штатов, со стороны Китая. И в одном из первых же своих выступлений, которые Цзиньган сделал после вступления в должность министра иностранных дел, о том, что как много у него друзей в Соединенных Штатах Америки, и какие они хорошие и трудолюбивые люди, американцы. Ну а вот что касается России, вы видите, там Кремль публикует хотелки, то, что Путин там рассказывает о военно-стратегическом сотрудничестве и о том, как они с товарищем Си будут стабилизировать весь мир. А в ответ ему говорят: энергетика, то есть углеводороды по бросовым ценам, это все, что от тебя надо. Во-вторых, какое мироустройство с тобой, убогий, ты должен прекращать свою авантюру в Украине и урегулировать это. Ну и мы за тобой наблюдаем. Вот что я вам хотел рассказать, дорогие друзья, пока я все это вам рассказывал. В Палате представителей Конгресса США, наверное, идут уже на 5-й раунд голосований многострадального Кевина Маккартни. Это очень важный вопрос.
и я буду информировать вас о том, как он будет дальше развиваться. Еще раз с Новым годом, с новыми надеждами. Он должен быть годом больших и хороших перемен для Украины. Слава Украине и вооруженным силам! Враг будет разбит, победа будет за нами. Вам, дорогие друзья, как всегда, надежды, твердой веры, что мы победим. До новых скорых встреч!